Дороги. Мужчина за вами наблюдает, потому что он вас любит, ценит и уважает, вспоминает, когда раньше с вами было хорошо. На пороге. Идет он сам уже со своей любовью, вспоминает опять же, как он в вашем доме что-то делал, старался, что-то выстраивал, вкладывался. Но сейчас понимает, осознает, что, может быть, вам он уже стал неинтересен. Мужчина готов прийти и предложить вам руку и сердце, и семью в том числе, потому что прошел он очень сложный, тяжелый путь, когда вышел из тех отношений, которые вас связывали. Мужчина, вот смотрите, видите, выходит энергия, он, скорее всего, находился дома и прорабатывал свои внутренние страхи и блоки. Сейчас мужчина готов к вам двигаться и идти. Он влюблен в вас и очень хочет вас видеть. Да, он выходит из отшельника, потому что хочет к вам двигаться, мечтает вас увидеть. Вы для него солнце, вы для него счастье, любовь. Он император, врывается к вам в дом. Ждите его.